У холі в очікуванні свого зоряного часу, чим тільки не намагався себе розважити ось цей чоловік. Меня зовут Роман, я шахтер, работаю на шахте. Мой талант – я свищу. На роботі виявляти свій талант Роману суворо заборонено. Адже хто не знає, що свистіти, а тим більше у шахті – це погана прикмета. Только начинаешь свистеть, сразу «Рома, не свисти, бо грошей не дадуть». И все. И Рому на корню рубят, пресекают. Так что там не рассвистишься. Это так, где-то дома, на улице, идя с работы. Все знают, что он идет домой, даже собаки и то. Главное, что Рома идет домой с работы. Жена подсказала, говорит, иди попробуй, что ты дома свистишь? Дома денег не будет, иди там посвисти у них, может толк с тебя будет. Прийшов час нарешті дізнатися, чи мала рацію дружина Романа. У тебя припрятаны какие-то там секреты внутри? Будут какие-то... Да нет никаких Или секретов. просто ты будешь художественно насвистывать какую-то мелодию? Буду красиво свистеть и все. Ага. Ну давай, хорошо, пожалуйста. Спасибо. Добрый вечер. Добрий вечір. Як вас звати? Меня зовут Роман. Романе, ви звідки? Город Шахтерск. Так. Чим займаєтесь в Шахтарську? В Шахтерске я шахтер. Шахтер? В Шахтерській? Да, оригінально. Слухай, ти працюєш реально в забої? Так точно. Слухай, ну уважуха тобі, тому що Спасибо. я вже казав Капранову, я б ніколи не спустився в шахту, у мене клаустрофобія. Мені навіть в тролейбусі страшно. Що ти будеш сьогодні нам демонструвати? Я буду вам свистеть. Свистеть? Да, свистеть. Художественно? Вам решать. Ага, тобто ти сумніваєшся. Твої колеги по бригаді чули тебе? В шахте нельзя свистеть. А чому? Это плохая примета. Ні, ну подожди, а нагору, коли піднімаєтесь, коли душ приймаєте, свистиш? Ну вы представляете, свистящим шахтера в душе? Я нет. Подожди секундочку. Хорошо. Ну зараз перед нами свистящий шахтар, який стоїть на сцені. Це... Но не в душе, это две большие разницы. Давай. Яка пісня? Макарский «Вечная любовь». Ого! Давай, покажи.
Рома, занимались музыкой когда-нибудь? Никогда, я самоучка. Просто очень чисто как-то, аж подозрительно. Ну, значит, это талант. Вот так, Влад. Когда вы только успеваете? В прошлом году на стульях исполнял. Сережа, ты свистишь. Ну, вот такие мы шахтеры. Молодцы, шахтеры, молодцы. Рома, я вражений. Спасибо. Ти реально шахтарський талант. Причому я маю на увазі в даному випадку місто Шахтарськ. Спасибі, що прийшов. У мене буде однозначно так, тому що я ще не чув, щоб так хтось свистів художньо. Спасибо. Очень чувственно, очень по-настоящему, очень здорово. Вы талантливы. Спасибо. Влад, Да. Слава, Да. я також кажу так, у тебе 3 так. Ти йдеш далі. Умница, умница. Ну, Рома, ну устроил. Просто могу тебе сказать, что тобой могут гордиться, потому что ты идешь дальше. Спасибо большое. Это удивительный, конечно, талант. Умница. До встречи. Всего хорошего. Счастливо. До свидания. Щасливий Роман поспішає зателефонувати дружині. Тепер він точно знає, проти таланту будь-які прикмети безсилі. Алло, Ален, помнишь, как мы с тобой смотрели передачи? Там все время американцы. О май гад, помнишь? О май гад,